Аллилуйя! Слава нашему Господу! Слава Господу за сегодняшний прекрасный день, что мы сегодня здесь, на этом месте с вами. Правда? Слава только им одному. А кому? Ты проснулся, дышишь. Слава Богу! Аллилуйя! Благодаря Господу ты дышишь. Благодаря Господу ты моешь руки. Благодаря Господу мы можем сегодня здесь быть. Кому только благодаря. Не нам, никому, а кому благодарность только нашему Господу. И сегодня мы пришли, и сегодня мы находимся с вами в Доме Божьем. Аллилуйя. Слава нашему Богу. И сегодня мы будем с вами радоваться. Много-много лет назад, в этот день, я думаю, что в этот день, в этот день Пятидесятницы. Господь Духом Своим пришел, утешителя дал своим ученикам. Это было, я думаю, читая Слово Божие, что это было начало церкви, творение церкви. Аллилуйя! Слава нашему Богу. А вы знаете, я хотел бы перед первой молитвой зачитать Псалом. Давайте откроем с вами Псалом 144 и с 8 стиха по 12. С 8 по 12. Я не буду весь Псалом читать, а с 8 по 12. Открыли? Хорошо. Щедр и милостив Господь, долго терпелив и много милости. Благ Господь ко всем. И щедро ты его на всех делах его. Да славят Тебя, Господа, все дела Твои. И да благословляют Тебя святые Твои. Да проповедует славу Царства Твоего. И да повествует о могуществе, о могуществе Твоем чтобы дать знать сынам человеческим о могуществе твоем и о славном величии Царства Твоего. Знаете, здесь сказаны такие слова, щеды и милости в Господу и долго терпелив, и много милости. Да, так и есть. У нас Господь милостью. Долго терпелив, слава Господу, и много милости. А милость его в том заключается, что он милостив, что он послал своего Сына Единородного, знаете, чтобы каждый, кто верует в него, имел жизнь вечную. И после, и после того мы знаем с вами, что Сын Человеческий пошел к Отцу, а кого прислал он? утешителя, Духа Святого. Это прекрасно. Какой он милостивый Отец. Слава нашему Богу. И дальше говорится, да проповедует славу Твою, славу и царство Твое, и повествуют о могуществе Твоем, чтобы дать знать нам человеческим о могуществе Твоем, чтобы мы могли что Говорить в народах о славе, о могуществе, о чем? О великих делах Божьих. Что благодаря Господу Иисусу Христу мы имеем жизнь вечную. Что нас Господь жив, Он велик и Он могуществен. И здесь говорится, да проповедует. Мы с вами что должны делать? Проповедовать. Не только проповедовать, но и своими делами показывать что мы есть ученики Иисуса Христа. Знать Библию это хорошо, знать Слово это хорошо. Но самое главное исполнять его. Это важно. Потому что бесы тоже знают Слово Божие хорошо. Но они не исполняют. А мы от них отличаемся от тем, что мы и знаем, и верим, и что и исполняем. Слово Божье, которое дано нам, где истина и правда. Аллилуйя. А сейчас давайте поднимемся на наши ноги, Боже, проповедь, слава Богу, и помолимся, помолимся, прославим нашего Господа. Аллилуйя, Господь Бог.